Как развести костер зимой, чтобы он не провалился под снег? Зимний поход может быть таким же комфортным, как и летний, согласны? Нужно просто знать особенности зимнего похода. Так, зимой костер разводить сложнее, чем летом. Поэтому, чтобы не расходовать силы и тепло, нужно сразу разводить этот костер. Сейчас расскажу подробнее. Подписывайся. На своей страничке делюсь тонкостями зимнего похода. Этот костер называется пушка или тунгусский. По сути, он делается из тонких бревен, которые опираются на лежащее поперек полено либо бревно. По мере прогорания жерди продвигаются. Это универсальный костер. На нем можно и погреться, и еду приготовить.